Бог. И сегодня там на Камчатской брат один вышел и задал такой вопрос. Ну с какой целью мы пришли к Богу и что мы от Него хотим? Но человек задал вопрос, и я ну, внутри для себя, я ну, отвечаю, что я хочу от Бога. Я вам перечислял там благословение, или то чтобы Бог дал, в чем-то Бог помог, в чем-то Бог утешил, и это для себя подумал и решил, что самое главное, мне нужен Он. Правда? Я думаю, каждый человек, который приходит к Богу с искренним сердцем, да, мы хотим от Бога благословения. И Бог благословляет. Но это так само, если вот я, когда я прихожу домой, там накупил там мороженое, пирожное, там сладости каких-то, я захожу домой, дети бегут, и они знают, что я что-то принесу, и они сразу в пакеты. Папа, что ты принес? Да, встречать не папу, а встречает то, что папа принес. А иногда вот, вот так намеренно идешь домой и ничего не покупаешь, думаю, ну ж проверим. И они выходят, смотрят, а что ты, папа, ничего не купил? Вот так получается мы, как ну вроде как дети, нам нужно что-то от Бога, и Бог даст нам. И Бог, Он желает благословлять, потому что ну, такая сущность Бога, Бог есть любовь. Он желает благословлять, Он желает помогать. Но больше всего Он хочет, как написано, вот стою у двери да, и стучу. И кто услышит, откроет дверь, войду к нему и буду вечеря с ними, он со мной. Это вот что хочет Бог с нами, иметь общение. Не то, что мы пришли сегодня на это место, чтобы от Бога что-то получить, а чтобы иметь с Ним общение вместе с ним разговор, раздели с ним эту вечерю. На Востоке это ценно было, когда приходил человек в гости, ему самое лучшее там на стол. Он был под охраной, его никто не тронет. Так и Бог, Он когда приходит к нам, мы Ему должны самое лучшее, наше сердце. Наши взаимоотношения к Нему должны быть искренние, чистые. Бог дал нам все. Даровал нам оправдание даровал нам спасение, назвал нас своим народом, своими детьми. Бог дал нам жизнь вечную, простил нам грехи, много-много чего можно перечислить, что сделал для нас Бог в Иисусе Христе. И это все Бог нам открывает посредством Духа Святого. Там написано в Коринфянам, чтобы мы знали, дарованное нам от Бога. Бог, нам, Бог дал нам Дух Свой Святой, чтобы мы знали, дарованное нам от Бога, что Бог дал нам. И может мы думаем, что мы, читая Писание, открыли, поняли, и нам ну, так просто, что нам Бог это дал. Но если бы все люди ну, ну, верили так, как, например, наша вера есть, да, данная Богом, то все бы уверовали. Но многие люди, когда открывают и взять многие религии, Многие вероисповедания, когда у людей спрашиваешь, имеете ли вы жизнь вечную, люди отвечают, да кто ее знает? Бог знает. Хотя люди читают Писание, но для них закрыто. Закрыто, они не понимают, что верующие в Сына Божия имеют жизнь вечную. Это не мы сами поняли это. Это нам Бог дал Дух Святой, чтобы мы знали, дарованное нам от Бога. Не от своего ума мы к этому пришли. Не от того, что мы читаем Писание, а от того, что Дух Святой нам открывает. И в этом нет нашей заслуги. Это все милости Божьи. Милости Божьи. Это такие Божьи привилегии для человека, который уверовал. Я же говорю, Он назвал нас своими детьми. Он хочет, чтобы мы были с Ним там в небе. Проводили с Ним вечность. Это привилегии, которые дал нам Бог через Сына Своего Иисуса Христа. Я прочитаю, это будет 59 глава Исаи. Это такие сложные стихи, тяжелые стихи. Но это все-таки Писание, это то, что Бог говорит к нам. То, что я пересислил, это Божьи привилегии для нас. Божья милость для нас. Но еще Бог по отношению к нам, есть к нему, ну, от Него к нам Слово. И мы ответственные перед Богом. Ответственны. Это 59 глава, первые два стиха. Дальше я там не буду читать, потому что там перечисляется то, что делал народ. И это Слово было к народу израильскому. К народу Бога. К тому народу, который Бог искупил. Вывел из рабства египетского. Вел его в пустыне. Дал ему эти блага дал ему эти благословения. А в 59 главе это одно из мест, где Бог их обличает. Мы ответственны перед Богом в чем-то. И Бог говорит, вот рука Господа не сократилась на то, чтобы спасать. И ухо его не отяжелело для того, чтобы слышать. Но беззакония ваши произвели разделение между вами и Богом вашим. И грехи ваши отвращают лицо его от вас, чтобы не слышать. И дальше Бог перечисляет, каких грехах жил народ Израиля. Бог говорит, я не устал слышать, слушать и отвечать на молитвы. Я могу спасать, я могу поддерживать. Бог может ответить на молитву. Сколько раз в жизни у нашей было, что мы, может, помолились раз и пришел сразу ответ. А бывает мы помолимся, и через несколько дней приходит ответ. И Бог отвечает. Иногда мы молимся, Бог молчит. Бог молчит. Я думаю, почему Бог так строго относится к греху? Тут вот написано: «Грехи ваши отвращают лицо Его от вас». Там в некоем третьем Царстве написано: «Раздражали грехами своими Бога». А в другом месте написано: «Прогневляли грехами своими». Почему Бог так ненавидит грех? Почему Бог так относится к греху? Почему Бог строго обличает свой народ в грехах? Неужели Богу не безразлично? Почему высшая мера наказания за грех ⁇ это смерть? Высшая мера наказания ⁇ это смерть. Почему? Потому что грех, когда он вошел в мир, он разделил человека с Богом. Бог сотворил человека, сотворил все прекрасно. И Бог приходил в Эдемский сад, имея общение с человеком. Это было блаженное общение человека с Богом. Как для человека, так и для Бога. Бог радовался этому. Но грех нарушил эту гармонию общения с человеком. Разделил. Но прежде всего это произошло на небе. Ангел один восстал. Сегодня говорилось за гордость. Ангел один восстал против Бога, он хотел быть высшим Богом. И грех вошел в его сердце, беззаконие. Потом это беззаконие вошло на землю, среди людей. Но я думаю, самое большее, почему Бог ненавидит грех и почему Он так строго к нему относится. Почему Бог взыскивает за грех. Не оставляет человека без наказания, когда человек грешит. Я думаю, самое большее, почему Бог так относится к греху, это потому, что грех привел возлюбленного сына на эту землю, на крест. Бог строго относится к греху. И мы, как его народ, как его избранные, как его возлюбленные, мы ответственные перед Богом. Как мы живем? В каких взаимоотношениях мы с Богом? Друг с другом? Есть многие грехи, Бог любой грех ненавидит. Но есть такие грехи, написано грех неверия. Написано неверующий уже осужден. Написано Иисус, когда ходил по земле, он не мог сотворить многих чудес. Почему? По неверию людей. Неверующий уже осужден. Уже. Ему не нужно ждать суда. Неверие ⁇ это вызов Богу. Вызов, говоря так, что Бог лжец. То, что написано в Писании, это Бог лжет, он говорит неправду. Неверие ⁇ это когда человек отрицает то, что говорит Бог. То, что сделал Бог для человека через Иисуса Христа. Это вызов, это бунт против Бога. Есть такой грех, гордость. Сегодня напоминал, брат. Гордость. Я же говорю, Бог ненавидит всякий грех, но есть определенные грехи, когда мы читаем, написано, Бог гордым противится. Бог не закрывает глаза на этого человека гордого. Он не оставляет его, не говорит, ну живи как хочешь. Написано, Бог такому человеку противится. Когда мы почитаем перевод, там написано, что противится, это Бог идет войной против такого человека. Как написано, это дух противится плоти, а плоть противится духу. У них эта борьба постоянная. Так и Бог, он противится гордому человеку. Потому что первый грех это была гордость, была в этом ангеле. Потом он вошел в человека, человек захотел жить независимо от Бога. Жить так, как ему хочется, не по воле Божьей. Поэтому... Как мы можем остановить гнев Божий? Знаете, Бог определил для человека, ну, человек, который... Я не говорю о том человеке, который, знаете, согрешает, потому что написано, все мы много согрешаем. Я не говорю о тех людях, которые, знаете, согрешают где-то, но не сокрушаются в своем сердце. Они видят, что они неправы. Они грешат перед Богом, они сразу же каются. Они исповедуют свой грех пред Богом. И Бог прощает. Но есть такие люди, которые живут в грехе. Живут, осознанно живут в грехе. Неделями, месяцами, годами они думают, как это, по-моему, в 49-м салме написано: Бог говорит, ты там проповедуешь так и так, а потом говоришь, ты подумал, что я такой же, потому что я молчал. Бог говорит, я молчал, и ты подумал, что я такой же, как и ты. Мы думаем, если мы грешим в чем-то, знаете, и Бог молчит, не наказывает, значит, ну это, Бог закрывает на это глаза. Вот у нас у всех, у людей заложено Богом такое чувство справедливости. У кого-то оно остро выражается, остро. Человек остро реагирует на всякую несправедливость, на всякий обман. И когда мы видим, когда в высших властях, в правительстве люди воруют, да, у нас ну, недовольство. Люди отбирают то, что простые люди платят налоги, и эти коррупцией занимаются эти люди, они воруют. И у нас такое ощущение, ну не ощущение, а такое желание, чтобы эти люди понесли должное наказание, правильно? По закону они должны понести наказание, соответственно своему греху. Если своровал, ты должен сидеть в тюрьме, мы недовольны ли мы возмущаемся бывает, когда пьяный водитель собьет человека? Человек попадает в больницу или даже насмерть. У нас сразу чувство, ну, после плохих названий этого человека, да, у нас такое ну, желание, чтобы этот человек понес наказание. И мы возмущаемся, когда суд отпускает этого человека. И мы возмущаемся еще больше, потому что несправедливый суд. У нас есть это чувство несправедливости. И можно сказать, как написано, не судите, да, да не судим и будете, так? Но оно сюда не относится, правильно? Сам Иисус говорил такие слова, не судите по наружности, а судите судом праведным. И это нормально, когда у нас вот эти вот бурлят чувства, чувства, чтобы человек понес наказание. Справедливость наказания по закону. Если у нас эти чувства есть, проявляется чувство справедливости, то почему Бог должен молчать или закрывать глаза на наши какие-то дела злые, беззакония наши? Лишь потому, что мы его народ, или что мы его дети. Как написано, по-моему, в Петра, что суд начался с Дома Божьего время суда начнется с Дома Божьего. И там он, Петр, говорит, что если с нас начнется, то что будет с теми людьми, которые Бога не знают? Бог давал определенное время людям. Вот когда мы читаем, Бог послал Иону, да, и он проповедовал уже, когда второй раз пошел, и он проповедовал, Бог дал, написано, 40 дней. 40 дней, говорит, и через 40 дней Ниневия будет разрушена. За Давида, когда мы читаем, Давид согрешил грехом прелюбодейства, убил человека чужими руками, но он убил, это его замысел был. И кажется, почему Бог молчит, да? Вот когда родился ребенок, да? Там на восьмом месяце родила Версавель, или на девятом, да? И Бог отнял этого ребенка. Когда там Бог отнял? На девятом месяце, на десятом, на одиннадцатом. Но почему-то, ну, не написано, ну почему-то Бог молчит, да, вот эти вот 9 месяцев мы возьмем, пока она носила Версаева в чреве, потом родила. Или может быть Дух Святой говорил Давиду, обличал его, но Давид как-то может заглушал это в себе. И где-то через 9 месяцев только Бог посылает пророка. И Давид осознает, что он сделал. Бог определил, знаете, срок для Давида. Бог определил, там в Откровении написано э, за жену Изавель, да, говорит, я дал ей время покаяться, и детям ее, которые там идут за ней, там и э, прелюбодействуют, любодействуют. Говорит, я дал ей время покаяться, если не покаяться, говорит, приду и будет плохо, пошлю болезни. Когда мы участвуем в хлебопреломлении, и там Павел говорит такие слова, что когда мы участвуем недостойно. Он говорит, многие из вас немощны и больны. И говорит, немало умирает. И там дальше написано, что если мы не судим сами себя, то Бог судит нас. Для того, чтобы потом нам не быть судимыми с миром. То, что Бог судит нас на этой земле, это Его милость. Если мы понесем суд на этой земле за наш грех, то в небо мы попадем. Если мы раскаемся, если мы исповедуем свой грех, если мы оставим свой грех, Бог, как написано, будучи верен и праведен, простит нам наши грехи. Поэтому у нас не только есть от Бога привилегии, милость, но у нас еще перед Богом есть ответственность, как мы живем. Богу не безразлично, как мы живем. Богу не все равно, что мы ходим в грехе, и Богу все равно, куда я попаду. Нет. Бог будет обличать функция Духа Святого, прежде всего это написано, Он придя обличит мир о грехе. И не только мир, но и нас тем более, как уже Его народ. Это ответственность наша перед Богом. Бог говорит, будьте святы, потому что я свят. И цель Бога, и цель Духа Святого в этом обличении, чтобы мы раскаялись, оставили свой грех, и чтобы мы имели доступ к Царству Небесное. Написано там три места есть такие. Павел перечисляет некоторые грехи, а потом говорит, таковые Царствие Божье не наследуют. Там блудники, прелюбодеи, там воры, лихаимцы, много-много грехов. Он говорит, таковые царство Божие не наследует. Если человек живет в каком-то грехе и не раскаивается в нем, Писание говорит, таковые царство Божие не наследует. Но если мы оставим этот грех, покаемся в нем, нам открыт доступ в Царство Небесное. Потому что написано, туда никто нечистое и никто преданный мерзости и лжи не войдет. В присутствии Святого Бога не может быть грех. Почему немощные люди, когда участвуют в преломлении? Почему они больные? Почему они умирают? Один брат спрашивал, это буквально или духовно? Он говорит, и так, и так. И немощные в духе, больные в духе, и умирают духовно. И также немощные в теле, и умирают, бывает, в телесно. В зависимости, наверное, от степени греха. Я не знаю, как Бог определяет это все. Но Бог бдит и смотрит за нами. Он хочет, чтобы мы вошли в город воротами. Бог обличает нас. Бог и прощает нас. Бог и милует нас. И все это делает Бог. Наша задача лишь, наша цель, если нас обличает Бог, не скрывать то, что мы делаем. Не скрывать. Давид когда-то говорил в псалмах там такое слово, что если бы я э, сокрыл беззакония да, пред очами твоими, то не услышал бы меня Господь. Бог бдит. Пусть Бог нас благословит. Может, такая, ну, тяжелое слово, но, ну, во благо нам. Во благо. Бог не только есть, может, мы за качеством Бога любви, знаете, забываем о всем остальном, что Бог есть и Бог судья строго взыскивающий. Как мы уже напомнили, что время началось суду с дома Божьего, то из нас ответственность больше, чем с людей, которые не знают Бога. То пусть Бог нам поможет и благословит, помолимся, чтобы Бог утешил нас, ободрил, укрепил, благословил, и чтобы мы с Ним имели на этом месте общение. Не только чтобы мы получили Божье благословение.